Я так хочу с тобой вместе быть, чтоб просыпаться утром на рассвете, все неприятности и радости делить и быть счастливей всех на этом свете. По выходным ходить с тобой в кино, по магазинам и гулять под снегом, чтоб был свой плед, свой дом, свое окно, быть рядом с самым нужным в мире человеком. Я буду провожать тебя с утра, готовить завтрак и встречать на ужин, и шарфик поправлять, когда ветра. Все потому, что ты мне очень нужен. Хочу для нас большой, уютный дом, чтоб собирались все друзья в субботу. А может просто быть вдвоем, забыть про все дела и про работу. Хочу, чтоб говорил, она моя, а я лишь тихо добавляла, самый. Хочу, чтоб маленькая копия тебя, обняв за плечи, называла мама. Прошло уже достаточно времени с момента нашего романтического с тобой знакомства. И даже не верится как-то. Сердечко мое, как на первом свидании, сбивается с такта. Мой муж, так непривычно, в новинку, я вижу улыбку твою. Ведь если действительно есть половинки, то я отыскала свою. Я думала, нет таких, так не бывает. Ты гордость моя, ты мой свет, мой покой, я рядом с тобой обо всем забываю. Единственный, милый, любимый, родной. Спасибо Богу, ты моя награда. Ты просто есть, мне большего не надо. За каждый миг судьбу благодарю, ведь я люблю тебя, я так тебя люблю.